Смотри, чтоб не зажало тебя здесь. Тоже опасно, блядь. Обалдеть намело, ё-моё. Двигаюсь без повода, да. Я двигаюсь без повода туда. Пау-пау. Двигаюсь без повода туда, где мерцает свет. Свет моего города. Давай. Двигаюсь без повода. Без повода. Да, я. Продолжение следует. Несколько дней прошло и все то же самое. Вон наши ребята лазят там. Непонятно зачем. Едем на работу. Время у нас это начало 10-го уже. Катя, Вот. Свете позвони. Ребята другие на газелях тоже позастревали. Вот. Все свои личные машины дома поставляли. Трассу метет. Нереально. Здесь завод, другой ферросплавный. И вот люди туда пытаются пробиться на фурах, но тоже бесполезно вообще. Короче, история такая. Машина застряла. Вытащили. Теперь сейчас будет пробиваться пытаться. Давай, это исторический. Поехал. Все, промчался, ништяк. Вот он, перемет. Вот здесь ничего не видно. Любим, сила! Вот так и живем. Вот она, наша газелька. Машину вытолкали. Блин, люди, смотрите, что у нас сегодня творится. 23 января. Это просто нереально. Посмотрите пробочку. Главное, чтобы камера не улетела. Ёлки-палки. Большой-большой затор. Непонятно, где он начинается и где кончается. Люди стоят куда-то, сейчас они уедут. Большой затор, много снега выпало, много машин застревает. Даже вот такая большая машина, трекол на ней написано, не знаю, что это такое. Туда дальше там авария произошла. Дай туда. Автобус, что-то пятерка стоит непонятно. Здесь, наверное, что-то происшествие произошло. Как слышно от людей, говорят, лучше сейчас дойти пешком, чем ехать на транспорте. Где-то подталкивают, где-то что-то подсказывают. Здесь застревает. Очищение, всем тяжело. Люди уже выходят с автобуса, тут пешком, прям по дороге. Там вон авария произошла, видимо, газель съехала на легковую машину. Тоже ГАИ подходили, что-то они там между собой решали, но ничего путного походу не произошло. Люди с автобусов, как я говорил, уже просто выбегают. Это сейчас еще, слава богу, снег прошел, просто сейчас то, что буран намел, и ветер очень сильный. Вот, снега пока нет, снег кончился, вот здесь авария, сейчас еще, давай подвинь.
автобусы у нас это любят делать. Вот, друзья, о чем я говорил. Сейчас там Приора. Нас он, кажется, там повис, выехать не может. Все, его толкать пошли. А пойду тоже помогу, наверное. И, наверное, точно. Выехал. Че, не может? Все, встал? Надо на паузу. Вот так вот, чтобы никто ничего не говорил. Снимаете, не помогаете. Успеваем снять и помочь. Вот. Естественно, никто в беде не останется просто так. Людей много, слава богу, ходят, все друг другу помогают. Друзья, вот прошел другого перекрестка. Иду, точнее, туда, а там еще гораздо интереснее, оказывается. Там, получается, дорога идет на склон. Дорога на склон. Люди толкают автобусы. Дошел я до автобуса. Люди с автобуса вышли, начали, получается, толкать. Смысла никакого не произошло. Результата не дало это ничего. И все разбежались, разошлись. Вот две газели, одна другую тянет, одна встала, одна не заводится. Не знаю, люди с надеждой толкают этот автобус, я только что поучаствовал, но это вообще в бестолку. Вот, как я говорил, две газели, одна другую тащит, одна не заводится, о, этот еще встал, сейчас его еще толкать будет. Смотри, чтоб не зажало тебя здесь. Тоже опасно, бля. Че я не понял, они друг друга тянут, если этот вроде более-менее может ехать. Понятно. Он турмашина, он едет потихоньку со своими колесами, могла бы и помочь бы, я не знаю, вытянуть бы автобус. Салют! Ну, бар вообще. Да им вообще все равно, походу. Вон люди пересаживаются с автобусов на автобус. Автобус уже на разворот пошел. Пытается развернуться. Oh my God. Все, люди по домам быстрее. На следующий день. Короче, по трассе проехали. Трасса с одной стороны заметена полностью, там ничего нет. И вот наш поворот на СЭС, на нашу работу, на наш завод. И дороги нет. Люди пешком пошли. Это последствия вчерашней недели. По идее, это обычная трасса. Ну, как дорога асфальтная. Или вот такие вот.
Во весь рост прям, да? Даже выше, блин. Обалдеть. О. Обалдеть намело, ё-моё. Вон наши ребята тут уже. Здесь вообще таз прям. Это офигеть, здесь походу кто-то застрял. Здесь во весь рост, и то выше даже. Кого тут час? Здесь за час не управиться с расчисткой. А? Вообще огонь. Я посмотрю, что там за машина вообще застряла. Капец. Вот это хоромы. Барханы снега жесткие. Вон там вон машина виднеется. Какая-то заметенная походу. Если так здесь замело, то, сейчас подошел прям уже близко к подстанции. Здесь вообще прям намело. Я не знаю, сколько здесь будет чистить, чтобы туда проехать. Здесь прям выше колен сугробы. Слава богу, еще снег более-менее твердый, не проваливаешься так сильно. Но там я уже вижу крышу нашего завода. Идем дальше. А ну вот, я сейчас покажу сугробы здесь. А здесь не видно толком, понятно. Вот я и пришел на завод. Вот они, наши небольшие сугробики. Два раза выше меня. Да, веселуха, короче. О, этот год у нас прям обильный в плане того, что снег нападал. О, вот это вот махина, конечно, сугробная. Рухнет и будет капец. Ну, она вряд ли рухнет, конечно.